Салям алейкум, достларым! С вами, как всегда, ваша любимая кулинарная передача Кырым-Татар Емеклері. Как вы можете заметить, мы в очередном прекрасном месте в Крыму. Мы в замечательном поселке под названием Гавар. Вот такое интересное место. И если вы жаждете узнать, почему оно такое интересное, вы можете посмотреть наш выпуск отдельный об этом селе на канале Краймен Татарс Клаб. Подпишитесь, кстати, на него, лайк поставьте и не пропускайте ни одно видео. Но мы возвращаемся к нашей передаче Кырым-Татар Емеклері. Позади нас Бойкая, на которой в свое время выпасали прекрасных курдючных баранов. И если вы часто смотрите наши выпуски, вы могли там заметить постоянного гостя. Это, конечно же, копченый думба или курдюк. Вот мы сегодня вам и расскажем о том, как, собственно, это блюдо приготовить. Ничего сложного, достлар. Здесь вам понадобится только главный ингредиент курдюк и специи. Соль, перец, сухой чеснок, паприка, черный перец, кориандр молотый. Вроде все перечислил. Ну и, конечно же, казан. Мы вам сегодня покажем такой темель, как коптили наши предки в казане с помощью абрикосовых щепок. Интересно? Конечно же, интересно. Давайте уже начинать. У нас тут заготовлен курдюк, да, вот он. И достлар. Давайте так. Перед тем, как мы начнем, достлар, я сегодня воспользуюсь перчатками. Потому что после приготовления всех блюд, связанных с курдюком, при любом использовании курдюка, скажем так, на руках остается довольно специфический аромат. Поэтому сегодня я использую перчатки. Так, достлар. Прежде всего, нам наш курдюк замечательный нужно будет засолить, замариновать. И для этого мы воспользуемся, прежде всего, конечно, курдюком. Вот он, замечательный наш. Лежит настоящий бараний курдюк. И специи. Начнем мы с самого простого, будем мы его сейчас засаливать. Чтобы хорошо засолить курдюк, соли не жалейте. У нас обычная йодированная соль. Вот так берем ее и вот такими круговыми движениями мы втираем соль в курдюк, чтобы она хорошенько впиталась в него. Вообще наши предки очень широко использовали курдюк в кулинарии. Он применялся как для растопки. Например, из него вытапливали жир и использовали вместо масла, потому что у нас растительным маслом слабо пользовались на самом деле. В основном вот жиром от курдюка вытапливаемого. Например, пожаренное в курдюке, в курдючном жире мясо так и оставляли в нем. Оно так консервировалось и сохранялось на очень длительное время без каких-либо холодильников. Вот так вот. Так, все, соль мы использовали. Теперь следующий этап. Мы будем сейчас смешивать наши специи. Еще раз напоминаю, у нас тут красная паприка, черный перец и сухой чеснок. Для начала смешаем эти ингредиенты. И некоторую часть мы оставим для уже копченого курдюка. У нас тут около 700 грамм самого курдюка. И на такое количество курдюка нам понадобится 6 столовых ложек соли и по 50 грамм наших сухих специй. Так, ложечкой перемешаем. Тщательно перемешиваем все наши специи. Так, ну вроде все, достаточно однородный вид оно приняло. И теперь эту смесь мы втираем в курдюк. Вот так. Тщательно, чтобы весь курдюк пропитался нашими ароматными специями. Ох, какой запах. Какой запах. Сегодня мы будем использовать курдюк, как вы уже догадались, в качестве такой, скорее, закуски, а не в плане основного блюда. Его основным блюдом сложно, наверное, придумать. Если вы смотрели один из выпусков о чобан тавасы,
которая недавно выходила у нас на канале, там мы использовали копченый курдюк в качестве закуски к поджаренному хлебу. А вы можете использовать его в качестве закуски к любому вашему любимому основному блюду, потому что это очень вкусно, очень питательно, но и очень калорийно, так что, Дуслар, не переусердствуйте, пожалуйста, с курдюком. Здесь нужно сказать очень важную вещь. Вот этот кусок мы отправим отдыхать на 2 дня в теплое сухое место. Но так как у нас нет времени, да, столько, мы, конечно же, с собой взяли уже готовый, замаринованный, засоленный кусок курдюка, который мы сейчас будем коптить. Но для лучшего эффекта, напоминаю, 2 дня, теплое сухое место. Накрываем это все лучше пищевой пленкой, тряпочкой и убираем. Вот, Дуслар, у нас уже есть засоленный, 2 дня пролежавший кусочек курдюка, который мы сейчас будем коптить. Вот он, посмотрите, какой красавец. Посмотрите на него. Какой цвет, какой аромат. Я уже не могу дождаться, чтобы почувствовать немного другой аромат, копчения. Для начала мы расскажу вам о том, что мы будем коптить с помощью абрикосовых щепок. Почему абрикосовых? Вот у нас, смотрите, какое красивое поленнице с таким характерным золотистым оттенком абрикосовым. Почему именно абрикосовое? Вообще, в принципе, любого фруктового дерева подойдет, но абрикос, он, наверное, самый ароматный, самый источающий такой приятный дым. От хвойных деревьев вы можете получить очень-очень неприятный запах. Поэтому используйте всегда фруктовые деревья. В частности, самый лучший абрикосовый. Сейчас мы наделаем щепок. Вот такого размера щепки. Они будут чадить, дымить. И вот на этом ароматном дыму будет коптиться наш замечательный курдюк. Ну все, щепки у нас готовы. Настало время приступать к казану. Итак, Дуслар, рассказываю технологию с самого начала. Дно казана мы покрываем нашей вот абрикосовой щепой. Вот так. Много нам ее не нужно класть. И постарайтесь, чтобы кусочки были поменьше все-таки. А в центр всего мы кладем вот такую железную подставочку, на которую будем выстраивать нашу дальнейшую коптильню. И дальше укладываем керамическую посуду, заранее обернутую фольгой, чтобы жир, который будет стекать с курдюка, не попал на щепу. Но щепу предварительно мы слегка смочим, чтобы она давала больше дыма. Но только так, слегка. Нам ее не намочить нужно, не увлажнить, а слегка обдать водой. Пару щепок еще сюда закинем. Итак, дальше мы берем вот такую штуку. Можно взять металлическую решетку. Я вот взял вот такой некий как судочек из фольги, что ли. Мы его укладываем, а внутрь отправляем курдюк. Но, Дуслар, чуть не забыл. Почему решетка должна быть? Или если вы берете вот такой судок, сделайте в нем дырки. Я вот их предварительно тут сделал, чтобы жир вытекал и чтобы больше дыма шло снизу, чтобы весь кусочек пропитался тщательно дымом. Мы берем наш замечательный драгоценный курдюк, укладываем все это сюда. Теперь берем, покрываем фольгой поверхность верхнюю казана. Потом все это дело закрываем крышкой и подпаливаем, поджигаем, вернее, то, что у нас под казаном. Вот такую коптильню мы с вами соорудили. Все очень просто. Даже как-то неприлично просто, что ли.
Поэтому, Дослар, все, что нам осталось, это развести огонь под казаном. Я тут приготовил уже бумажку. У нас тут были щепки абрикосовые порублены. Закрываем теперь мы все это дело крышкой. Сейчас мы разведем огонь под казаном и дадим ему вот так активно погореть минут 15-20, после чего мы это дело резко потушим и оставим часа на 1,5-2, чтобы дым весь этот от фруктовых наших щепок пропитал наш курдюк. И пока у нас все это дело там коптится себе в казане, мы приготовим небольшое оформление, закусочку непосредственно к самому курдюку. У нас тут молодой лучок тоже есть. Сейчас это все аккуратненько нарежем и разложим по тарелочке. Ведь, Дослар, эстетика важна. Эстетика блюда также важна, как и все правильные этапы и процессы приготовления. Потому что если блюдо красивое, его и кушать вкусно. Так. Пенер у нас также есть. Вообще в Крыму широко известные породы овец были чонтук и малич. Я дам малич. Признаться честно, точно не знаю. В тех источниках, где я это нашел, ударение не стояло, к сожалению. Так вот, в Крыму эти две породы, и за пределами Крыма, эти породы считались довольно высокого качества. Особенно чонтук. Некоторые представители их породы порой достигали более 70 килограмм веса. Вы представляете себе? Это на секундочку больше, чем я вешу. Вот такого барана. Представляете себе? У них были настолько огромные курдюки, что их приходилось возить на отдельной тележке. И гравюры, которые изображают, собственно, барана с этой тележкой позади с курдюком, вы можете найти, например, на нашем сайте, ну или просто в гугле написав чонтук, порода чонтук. Представляете? Настолько она была известна, что ее знает сам Google. Ого! А вообще бараны для нашего народа был источник, конечно же, не только курдюка, естественно, мяса, естественно, шерсти и, например, молока овечьего, из которого делали чудесный сыр. Вот почти такой же чудесный, как тот, который у нас сейчас, пенер. В Италии он, кстати, называется, вот такое у него интересное название, пекорино романо. Как звучит, да, как будто это не сыр, а как будто это какой-то очень дорогой бренд одежды. Но не суть. Наши эти самые две породы, к огромному сожалению, вымерли еще в конце 18 века. Но, тем не менее, еще сам Даль в своем знаменитом словаре отметил ту же самую породу чонтук как хорошую крымскую породу. Цитирую. Вот так вот. Посмотрите, какие благородные животные нас посетили, Дослар. Какая красота. И маленький же ребенок еще среди них. Потрясающе. Это прям воплощение свободы, моя отдельная любовь. Лошадки обожаю. Супер. Ну, тем не менее, нам пора рецепт продолжать. У нас почти истекло 2 часа. Мы сыр пока наш спрячем. О, волшебно. Я налью себе немножечко айрана, потому что скоро мы будем пробовать наш курдюк. Еще одна важная часть. В нашу смесь сухую со специями мы сейчас добавим сушеного кориандра, потому что извлеченный уже и закопченный в казане курдюк нам нужно будет обработать еще и смесью с кориандром тоже. Так, несколько таких крупных щепоток
сюда отправляем. Ох, у кориандра тоже, конечно, свой волшебный аромат. Так, мы это смешиваем. Тщательно перемешали. И пока что отложили. Совсем немного времени у нас осталось. Сейчас будем доставать и пробовать наш копченый курдюк. Так, красота. Ну что, Дослар, время прошло положенное, сил терпеть уже нет. У нас из-под фольги вырывается дым, а это значит, что его еще там предостаточно, и наш курдюк продолжает коптиться. Но мы это все останавливаем, достаем ему и наконец-то пробуем. Так, кстати, вот на крышке остались следы копчения. Видите, этот дым такого цвета и такой насыщенности, что даже оставил след на крышке. Ну, мы это обязательно помоем. Но не сейчас. Сейчас мы это все попробуем. Фольгу снимаем аккуратно. Главное не обжечься. Но она уже и не горячая. Она уже и не горячая. Хо-хо-хо, Дослар. Какая у нас тут красота. Итак, Дослар. Вот такая. Ароматная, вкусная уже на вид. История у нас тут сегодня получилась, Дослар. Так, судок мы откладываем. Кстати, посмотрите на щепки. Они у нас не сгорели до конца, не прогорели дотла. Они у нас почернели, отдали свой дым, отдали аромат, прокоптили наш курдюк, но не испарились, не исчезли. Итак, посмотрите, Дослар, какая ароматная красота у нас получилась. Посмотрите на этот благородный оттенок. В закатном солнце он смотрится так, как будто он сам частица этого солнца. Красота. Но еще не до конца. У нас осталась наша смесь сухая с кориандром вместе. Мы ею тоже посыпаем сейчас наш кусочек и даем ему буквально пару минут пропитаться этим ароматом. Так. Втираем аккуратненько. Угу. Ну, как будто сложно было сделать его еще лучше, но он стал еще лучше, Дослар, поверьте мне. Давайте пробовать уже, в конце концов, невозможно уже. Так, такой кусочек отрежем, и от него уже нарежем слайсы поменьше, потому что, напоминаю вам, блюдо это довольно калорийное, не очень легкое, поэтому, Дослар, не переусердствуйте. Так, на такие пластиночки мы его нарезаем. Сейчас выложим на хлеб. Возьмем наш замечательный пенер, помидор, айран. Сказка. Хлеб, курдюк, домба. Так, весь сюда на хлеб выкладываем. Угу. Помидор наш замечательный, сладкий. Практически брускета у нас сейчас получается, Дослар, такая крымско-татарская брускета. Посмотрите, какая красота. И пенер сверху. Вот это да. Вот это да. Итак, лучок, соль, обязательно, как иначе. И пробуем. Потрясающий дымный оттенок. У тех, которые мы брали в магазинах, не в обиду пусть будет это сказано, но у тех такого замечательного аромата нет. Вот здесь чувствуется
Вот этот вот дым настоящий. Очень вкусно. Достлар нежный. Такой прям... Он расплывается во рту буквально. Соль, все специи, все в меру. Очень хорошо получилось. Я, признаюсь честно, я немножко удивлен тому, насколько легко и вкусно получается такое блюдо, такая закуска. Это потрясающе. Супер. Достлар, я извиняюсь. Все, откладываю пока что. Потому что с вами нужно попрощаться. А я уже не могу удержаться, чтобы все это не съесть. Достлар, напоминаю вам, сегодня мы были в селе Гавр, у подножия замечательной Бой-Кая. И готовили здесь, коптили таким темель способом курдюк. Называется это все копченый думба. Продукт, без которого крымские татары не обходились в готовке. Из него вытапливали жир, в нем консервировали. То есть очень полезная вещь и невероятно вкусная вещь. Достлар, выезжайте в наши прекрасные крымские места, готовьте наши национальные блюда. С вами был Алим Аблаев, храм татар Емеклера, Аштат Лолсон в Корушкенте.